портал Skagen High-Tech. Чисто строгие линии. Суперски смотрится. Эффект натурального огня. Обращайтесь в компанию Grand Камин. Хочется сказать спасибо компании Grand Камин за то, что они привезли нам такой великолепный хай-тековый камин. Прям все то, что мы хотели, нам очень нравится. Сначала нам цвет не очень подошел, но для нас сделали такой вот оригинальный чистый белый цвет, и мы теперь будем радоваться и наслаждаться вечерами, смотря телевизор нашего красивого современного камина. Скажите, пожалуйста, как менеджеры вообще консультировали вас, устроивали вас все? Да, конечно, менеджеры отработали 100%, всегда были на связи и всегда отвечали очень быстро и, в общем, оперативно. Все вопросы решали. Служба логистики как? Удовлетворила? Вам особенно спасибо за то, что привезли и потом, в общем, связались с нами. Все было прекрасно. Спасибо вам огромное.